Привет, ребята! Я хочу вам рассказать, что сейчас происходит и почему вы видите столько людей в масках. Там на улице гуляет болезнь, ее называют вирус. От него люди начинают кашлять и болеть, но если на улице не поймать его, то вирус исчезнет. Вирус – это такая маленькая штука, которую глазами увидеть нельзя, только через специальные приборы. Вирус может пробраться к нам в тело или сделать нас больными, даже если на нас кто-то просто чихнет. Или если мы дотронемся до чего-то, до чего дотрагивался больной человек. А летать на большие расстояния и охотиться за нами он не может. Если мы не будем собираться вместе в школе, во дворе или даже у кого-то дома, если мы немного посидим дома без друзей, то мы заставим вирус исчезнуть. Конечно, родители могут безопасно ездить на работу или выходить в магазин. Но чем больше мы будем сидеть дома, тем быстрее исчезнет вирус. Некоторые взрослые работают над лекарством, которое уничтожает вирус еще быстрее. Мы можем помочь им. Для этого, пожалуйста, мойте руки с мылом тщательно. Горячая вода с мылом убивает вирус. Но пока вирус летает по улице, можно играть, учиться, веселиться дома. Можно превратиться в бесстрашного героя, который помогает побороть вирус, чтобы он ушел навсегда.